Розвиток промисловості Харківщини це особлива відповідальність як для держави, так і для регіону в цілому. Адже це питання не просто економіки, це питання обороноздатності нашої країни. За останні три роки на Харківщині було приділено увагу промисловому комплексу, і від цього маємо результат: плюс 14% промисловості. Тільки за 2018 рік плануємо отримати плюс 26% зростання машинобудування. За 2018 було створено майже 7 тисяч нових робочих місць, 2 тисячі з яких на промислових підприємствах, люди повертаються на заводи, люди мають робочі місця, люди мають кваліфікацію, яка потрібна державі. Безумовно, від державної підтримки залежить чимало. Адже ми маємо багату історію, ми маємо гарні традиції і маємо кваліфікованих працівників. Але від того наскільки завантажене. Те чи інше підприємство від того, наскільки розгалужений портфель заказів, ми обумовлюємо подальший розвиток нашої території. Ми маємо потужну підтримку зі сторони держави, адже завантажуючи виробництва, ми маємо впевненість, що харків'яни отримують стабільні робочі місця. Сьогоднішня наша зустріч присвячена не тільки розвитку всього промислового комплексу, а особливо окремої. Теми, яка до сьогоднішнього дня мала і має великі проблеми, це Харківський авіаційний завод. Незважаючи на те, що всього декілька країн у всьому світі можуть виробляти повний цикл виробництва літаків, і Україна одна з таких держав, ми на сьогоднішній день не маємо завантаження на виробництво. Пасажирських літаків. А такі літаки можуть виробляти наш Харківський авіаційний завод. І мені надзвичайно приємно, що можливість завантаження ХАЗу за рахунок державних гарантій для потреби Національної гвардії стане предметом сьогоднішнього нашого обговорення. Нічим приємно слухати ті цифри промислового росту, яких зараз сказала глава адміністрації, і в особливості рост сложном машиностроении, потому что сложное машиностроение это тот ключевой козырь, которым всегда область гордилась, и тот который, козырь, который всегда область вел вперед. То, что нам сейчас нужно, нужно определиться, стратегически принять правильное решение по Харьковскому авиазаводу. Мы сейчас находимся в стадии изучения, я надеюсь, что в ближайшее время, в ближайшие несколько недель, выйдем на подписание документов, касающиеся крупного заказа, который Министерство внутренних дел будет подписывать с оборонпромом, в том числе с Харьковским авиационным заводом, в том числе с Киевским заводом Антонов. И речь идет о самолетах, которые мы будем приобретать для Национальной гвардии Украины и для службы чрезвычайных ситуаций. Предварительно мы находимся в стадии изучения вопроса и после этого будем докладывать премьер-министра Украины и окончательно видеть параметры программы. Но никто не хочет терять времени. И начнем мы работать по этой программе уже этой весной. О чем идет речь? Речь идет о объеме контракта и объеме заказов, которые нужно выполнить в ближайшие пять лет. Мы говорим об одном самолете АН-32П для нужд ДСНС, которые хотим получить уже в этом году. Мы говорим о двух самолетах Ан-74 для э, нужд Национальной гвардии. Речь идет о самолетах Ан-74-200 э, с поставкой в 2020 и 2021 году, а начать исполнять нужно уже сейчас. И мы говорим о новых машинах Ан-178 которые будут реально так сказать, поставляться с опытного в серийный образец, начиная с 2022 года, в рамках которого мы сможем получить примерно, пока мы рассчитываем на 10 самолетов таких, для нужд Национальной гвардии Украины и службы чрезвычайной ситуации в основном. 9 службы чрезвычайной ситуаций, один для Национальной гвардии. Объем этого контракта примерно 450 миллионов долларов. Мы исходим из того, что нам нужно быть уверенным в том, что специалисты Харьковского авиационного завода смогут выполнить заказ на исполнение машин Ан-74. И после этого мы хотим быть уверены, что Абромпром в целом и оба его завода смогут нам исполнить контракт по 178 машине. Не скрою, что этот заказ является в значительной мере протекционистским. Значит, мы Хотим поддержать как правительство нашу авиационную промышленность, показать, что наши машины являются по-прежнему качественными и хорошими, особенно новая модель 178 которую, посмотрев в исполнении в действии в наших структурах, безусловно, будут закупать наши зарубежные партнеры. Я попросил Юрия Александровну, чтобы она, находясь здесь, курировала харьковскую часть этого контракта, выполняя свою государственную функцию. Это крайне важно. Задачи, которые поставит сегодня государства перед авиационным с Харьковским заводом, они будут выполнены. Если государство в столь сложный момент оформит свой заказ, это будет ну, будем говорить, огромная помощь для отрасли, для предприятия, для коллектива завода. Получив госзаказ в виде двух машин, даст возможность загрузить предприятие сегодня достаточно серьезно. Поэтому я хочу заверить, что Харьковский авиационный завод с поставленной задачей, которая будет справиться вовремя и в...